В лесу у Ловчина нашли этого аргентинского дога. Он был сильно истощен и напуган, и доверчиво шел к людям. Иди сюда, мой мальчик. На. Иди, мой хороший. Выяснилось, что он один провел в лесу около 2 месяцев. Где же получил травму, неизвестно. Повреждена лапа, но непонятно, есть Непонятно перелом, был, может быть, перелом или трещина. Нужно рентген делать, узнавать. Может быть, сбили его, может быть, подвернул где-то. Может быть, били просто элементарно. Или из машины на ходу выкинули. Да, Все что угодно может быть, к сожалению. В Черногории люди часто заводят животных, а затем бросают их на улицах или в удаленных местах. Этому белому красавцу наконец-то повезло. После спасения ему помогают разные люди. Возят к ветеринару, кормят, оставляют на время у себя пожить. У пса сперва подозревали много болезней, включая лишманиоз. Но оказалось, что все лечится, и скоро он будет здоров. А такой худой он от истощения. Ссадины, да, но ссадины больше от лежания. На земле спал, где-то на асфальте, может. Назвали собаку Ловчиным. Ему около 6 лет, по характеру добрый и упрямый, вот как сейчас. Все, уперлись. Пойдем. Характер какой, а? Вкусняшка это что? Вкусняшки, печеньки, не печеньки. Да, что это у нас? Пойдем. Ой, маленький. Задние лапы слабые. Слабшие очень, слабые задние лапы и передние тоже. Все, послушай. Об этой породе пишут, что аргентинские доги ломают все стереотипы, и их нельзя судить по внешности. Раньше их разводили для охоты на крупных хищников, но и дома они могут составить отличную компанию. Аргентинские доги очень чуткие к эмоциональному фону человека, поэтому мгновенно смогут среагировать на опасность и защитить хозяина. Сейчас заботу о Ловчине взяли на себя волонтеры из проекта помощи животным в Черногории «Тейлбук». Переводится как «Книга хвостатых». Они ищут ему настоящий дом и любящих хозяев. Германию или там в Швецию, типа в Швейцарии берут, в Австрии берут. Большинство стран Евросоюза запрещено ввозить аргентинских догов. Не большинство. Из европейских стран из списка только пару штук. Если будет желание помочь собаке, то можно обратиться к ним напрямую. Впереди еще много расходов на лекарства, лечение и содержание. Вариантов нет. И при том, что это, наверное, должны быть люди, которые имеют постоянное место дислокации, потому что представьте его перевозить. То есть его даже на самолете, например, куда-то перевезти, это уже очень большая Самолет проблема. не берут. Надо пристраивать кому-то, кто не планирует куда-то уезжать. И если вы готовы открыть свои двери для Ловчина, волонтеры помогут с оформлением всех необходимых документов, даже если вы из другой страны.